Три стихотворения Бориса Пастернака. Читает лауреат Международной премии Станиславского, народный артист России, профессор Александр Колков. Все время схватывая нить судеб, событий, жить, думать, чувствовать, любить, совершать открытие. О, если бы я только мог, хотя отчасти, я написал бы 8 строк о свойствах страсти, о беззакониях, о грехах, бегах, погонях, нечаянностях, попыхах, ногтях, ладонях. Я влюблю закон, ее начало, и повторял ее имена, инициалы. Я разбивал стихи, как сам. Всей дрожью жила, цвели бы либо в них подряд гуськом в затылок. В стихи я внес дыхание роз, дыхание мят. Луга, особо сенокос, грозы восстан. Так некогда Шопен вложил живое чудо фольварков, парков, рощ, могил в свои эти. Достигнутого торжества играя мука, натянутая тетива тугого лука. Узнал бы я, что так бывает, когда пускался на дебют, что строчки скромные убивают. Нахлынут голову и убьют. От шуток с этой подоплекой я бы отказался наотрез. Начало было так далек, так робок первый интерес. Но старость — это Рим, который взамен груза и колес ничьих не требуется актер, а полная гибель всерьез. Когда строку диктует чувство, оно на сцену шлет раба. И тут кончается искусство, и дышит почва и судьба. Под ракинку обвиты плющом, от ненастья мы ищем защиту. Наши плечи покрыты плащом, вокруг тебя мои руки обвиты. Я ошибся, кусты этих чаще, не плющом перевиты, а хмелем. Но так лучше давай этот плащ в ширину.